Так, друзья, всем добрый день. Добрый день. У нас сегодня понедельник, первый день недели, последний день первого месяца лета, 30 июня у нас сегодня 2025 года. Время 15:30, я в станице Благовещенской, возвращаюсь из Казани, говорю, Краснодара, уже совсем крыша поехала. И вот в станицу Благовещенскую решил, тем более спрашивали про станицу. И посмотрим сейчас, что там творится с морем, с пляжем. Температура воздуха 25 градусов сейчас показывает. Ну, ветерок по-прежнему пасмурно, тучи, так погоды и нет. Ехал из Краснодара, там даже был дождик. Вот видите, флюгер, ветер. Такие облачка. И вот по этой стояночке, которая обычно всегда забита машинами, здесь и посередине, и всяко встают не встать. Вот сейчас вот столько всего машин. Вот такая реальность. Так, ну что, друзья, пойдемте к морю и уже по факту все там смотреть. Ну, прям, скажем, погодка по-прежнему не пляжная. Вот уже первые люди встречаются, идут. И здесь по-прежнему, видите, как въезд на пляж автомобилям запрещен. Положены железобетонные блоки, насыпь и вырыт ров. Вот так чуть-чуть, преодолевая здесь трудности, можно выйти к пляжу. Ну, ветер прям встречный, вот в лицо дует с моря, прям ужас какой-то. Что про Краснодар рассказать? Ну, результаты, считаю, неудовлетворительные у меня в турнире. Первый день хорошо прошел, прям 16 лучек. Одну игру все проиграл. Играл 2 раза на стриме. Но второй день абсолютно не сложился. Но вечерний фуршет и общение с друзьями скрасило пребывание на этом соревновании. Ну вот, ветер — это не очень хорошо для загорающих, но пора для серфингистов, пауэрлифтинга. Вот, серферы неплохо под парашютом бороздят просторы моря. Ну, вот так выглядит Благовещенская. Пробежимся быстренько по праздникам. Так, я быстренько глянул, таких особых праздников нет. Сегодня день экономиста. Ну, экономистов много. Профессия востребована. А второе образование высшее у меня экономика в строительстве. То есть меня можно поздравить с Днем экономики. Так, и сегодня день разбрасывания монеток. Вот это уже более приближено к курортным сезонам, к морю, что в детстве, когда возили родители на море, всегда мне нравилась процедура бросать монетки в море. Всем известно, что монетки бросают в море, чтобы потом еще раз вернуться сюда. Обычно в то место, куда хотят вернуться. Сейчас и с монетками тяжеловато, и с финансами с таким сезоном, поэтому тут не до разбрасывания, по крайней мере, местным монеток. Тут бы хоть какую-то монетку заработать. Ну и вот и выходим на пляж. И видите, море чистое. Палаточка вот даже есть. Там люди. Ну вот количество людей вы видите, можно пересчитать. Не так много, но есть. Ну, при таком ветре, естественно, море штормит. Но море теплое. Вот замерить, конечно, здесь мне не удастся температуру сейчас, но градуса 23 точно есть. Море теплое и, самое главное, чистое. Видите, при том, что оно штормит, накатывает, будоражит песочек. Нет ни единой травинки, нет водорослей. Ну и цвет моря вы можете сами прекрасно видеть. Оно даже здесь у берега абсолютно не грязное, не темное. Пока любуетесь морем, немножко новостей.
В 2025 году Краснодарский край занял первое место по России по числу открытия новых отелей. Отели открывают. Ну и Краснодарский край пользуется спросом по проведению отпуска, по проведению досуга, по поездкам в конце концов на уикенд. Не так это и далеко для некоторых регионов, поэтому по-прежнему в сводках мелькают в то, что происходят кражи в супермаркетах Анапы. Ну, и опять помощь умной камеры «Купол» выявили в одном из супермаркетов, там, что произошла кража на порядка 8 тысяч рублей. Парень 24 лет и девушка 30 лет. Грозит им 5 по уголовным. Уголовная статья предусматривает максимальный срок до 5 лет. 5 грозит, может быть. А так, пока их подписка о невыезде, о надлежащее поведение, они пока на свободе, пока суть до дела, суд, уголовные и процессуальные дела. Да, выбросов нет, идут последние сообщения, что выбросов никаких нет. И вот здесь я сейчас вижу, видите, вот иду, показываю даже, что нет, даже мельчайших выбросов уже несколько дней нет. А очистительная техника в виде тракторов, сеятельных машин уже приближается к Витязево. Пройдено уже порядка 8 километров пляжей. Как известно, до Витязева 10-11 километров от Анапы. И просеет Витязево. И, как говорят, что песок, который просеивается, отдается, пробы и песка отдаются в Роспотребнадзор для вынесения вердикта, соответствует санитарным нормам или нет. Но мне больше всего вот интересно посмотреть еще на соответствие санитарным нормам моря. Увидеть цифры проб воды на разных пляжах, в частности Благовещенская, Витязево, Джемете, Анапы, и сопоставить их с нормами, какие должны быть. Да, море меня прям просто радует. Видите, даже дети с удовольствием купаются. Ну, еще что я подмечаю, что вот видите, этот вал, песчаный насыпь никто не разравнивает, но сетку с нее убрали. И в принципе вот я хожу здесь от моря до вала, я даже никаких фракций мазута не вижу. Кто-то ракушечки собирал. Почистить, просеять, конечно, здесь тоже не мешает. Ну что, друзья, свой небольшой обзор пляжа станицы Благовещенской буду заканчивать. Резюме. Море, несмотря на шторм, визуально чистое, выбросов не видно. Народ есть, но немного, в основном приходят, тут же помочили ножки, сфотографировались, уходят. Ну, ветер сильный, шторм, и поэтому, конечно же, никакого загара здесь за целый день быть не может. Ну, а кто-то, вот, несмотря ни на что, купается, ловит свою волну. Главное проявлять осторожность в этом деле, потому что волны коварная штука, и за сезон не один, не два и не три раза по Анапскому району происходят летальные исходы, где люди тонут. Уносит, в конце концов, и на матрасе уносило, и на сапе уносило в море в открытое. Чего только не бывает. Так что будьте аккуратны на море, море коварно, не переоценивайте свои силы, и тем более помните, что есть течение Тигун.
Ну а о нем расскажу уже, наверное, в следующий раз. Потому что все-таки я с дороги проголодался. Поеду домой. Надо перекусить. Всем спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дальше будет больше интереснее. Всем пока-пока. До новых встреч.